Снова я пошел в лес прогуляться. Погода хорошая. Че дома сидеть? Вот недалеко от деревни отошел. Не ходил я здесь раньше. Мимо ходил всегда. А здесь вот лунки были. Тетерев сидел. Я все ходил дальше, искал. Так что вот на следующую зиму буду знать. Здесь совсем рядом. По сложившейся уже традиции у меня просил у леса разрешения войти в его владение. Оставил кусочек хлеба. Для тех, кто редко бывает в лесу, нет такой возможности. Любуйтесь, смотрите, наслаждайтесь вместе со мной. Красотища. Середина марта. Лес оживает потихоньку.
бывшая железная дорога, которую строили пленные немцы после войны. Птички проснулись. Хорошо в лесу, тепло. А здесь вот глухарь был недавно. Уже третье место нахожу его пребывания. Где-то тут летает. Но видел его только зимой.
Здесь гулял лось. Следы оставил. Кто-то уже ходил на лыжах за ним.